Вітаю вас! Здавалося б, у чемпіонів не існує проблем. Але це не так. Про те, як діяти у непростих життєвих ситуаціях, говоримо з Катериною Серебрянською. Катерина Серебрянська абсолютна олімпійська чемпіонка з художньої гімнастики. Зараз веде активне ділове життя, пише книги, пропагує здоровий спосіб життя. В житті трапляється так, що доводиться іноді починати все спочатку. Для спортсменів це типова ситуація. Як треба діяти? Во-первых, необхідно прийняти. Принять то состояние, то положение, в котором ты оказался. Даже если ты был где-то высоко в горах и на тебя сыпался звездный дождь, тебе все равно приходится спускаться вниз для того, чтобы освоить и подняться на другую гору. Первое ⁇ это принятие. Второе ⁇ важно понимать, что ты хочешь, определить цель. И, на мой взгляд, это один из самых важных факторов. Определить цель свою. Не то, что мама говорила в детстве, сосед подсказал, да, мы очень часто сбиваемся, нам кажется, что мы достигаем своей цели, но на самом деле это не так. То есть понять свое призвание. И после этого дальше же прилагать все усилия и идти по дороге в гору. Здесь мы с чем сталкиваемся? Что очень часто? Звонок. Маша, пошли кофе попьем. І ты уходишь від своєї цели. Вот здесь можна пойти попить кофе, не знаю, поесть яблочек, ну, условно, да, уходя в своєї дороги, но важно возвращаться на дорогу і продовжити дальше двигаться к своей намеченной цели. Ви справляєте враження енергійної, рішучої і цільної натури. А бувають в житті в такі моменти, коли вам особливо важко. Да безусловно. Я думаю, что каждый, я не знаю, месяц находится два-три дня, когда тебе кажется, что я вообще иду не туда и жизнь, все пропало, клиент уезжает. И бывает, и вот я анализирую вот прошедший год, но он был один из самых таких тяжелых за последний период, если не считать вот смерти моей мамы. Но мне казалось, что я сейчас анализирую, я смотрю, а что я делала там в январе, феврале, и я понимаю, что я спала. То есть такое ощущение, что ты вроде жил существовал, но что конкретно полезного ты сделал, ничего. Находились какие-то смятения, сомнения, я вот думала, на своем ли я пути, я все время сомневалась. Вот здесь уже если выбрал путь, двигаешься к цели, убирая сомнения. Я так понимаю, что у вас также бывают и апатии, и депрессии. Как вы выходите из всех станов? Во-первых, мне очень помогают физические упражнения. То есть здесь, если ты чувствуешь, что ты не можешь просто встать с дивана, нужно встать на беговую дорожку и начать просто физически двигаться. Во-вторых,